Короче, репортаж с озера о том, как развести костер. У нас наш юмористический канал, юмористический, да. Выживание, короче, на дикой природе. Мишаня, покажи свои мускулы. Зверь. Так, для того, чтобы развести костер, надо наломать... бензин и дрова. Взрывчатку тебе не дать? Давай. Да, будем рыбу глушить. Короче, Нет, так. рыбу неудобно. Да, мы рыбу любим. Мы ловим руками в основном. Потому что у нас удочек нету, короче. Меня тут местные позвали на рыбалку, короче. Говорят, поехали на рыбалку. Я говорю, так надо червей накопать. Нахрена тебе червей? Я говорю, так удочка. Какая удочка? Поехали в камыши, лазали. Рыбу руками ловили. Ну я такой рыбалки, но это самая древняя рыбалка. Руками. До того, как... По красоте. Не, наловили целый пакет, нажарили, короче. Реально было интересно, короче. Нет, это Андрюха, короче. Который на мотоцикле ездит, на Ниве иногда я его вижу. Андрей, короче. Я с ним катался на мотоцикле. Страшно трубец, короче. Да, Соня или как-то так, да? Сенсей, короче. Ты знаешь, надо, Богдан, короче, мне кажется, надо вот, знаешь, вот туда пойти, там пакет, понял? Или у Надюхи взять какой-то пакетик полиэтиленовый и его поджечь, короче, понял? Він буде плавиться. Ну да, он плавится, гореть и разожгется. Він горіть же не буде. Ну, я всегда так разжигаю. Мы же в 21 веке живем, мусора вокруг навалом. Берешь что-то, поджал, короче. Ага, так, мы добыли огонь. 21 век, мы добыли огонь. Потому что у нас есть зажигалка. Турбо зажал. Конечно, было бы прикольно это делать камнями. Двумя камнями там или палочкой так. До завтрашнего дня, думаю, распалили. Да, по-любому, короче. Так, появился огонь. Значит, мы не пропадем. Теперь рыбу надо жарить, або раків драть. Да, раков ловить. На озере раки есть? Есть, но мне лень. Прикольное местечко такое. Вообще класс. Какие 5 секунд? Я уже костер распалил минут 5 назад. Минут 10 назад. Ну он мокрый еще? Да. Сидит, трясется, холодно, да, Мишаня? Ой, как я вот хотела. Нормально, зато комары кусать не будут. Больше дыма, меньше ям, все рессоры пополам. Вот так первобытные люди, короче, ломают дрова. Зачем нам топор? Какие мы туристы, короче, все ногами, короче. Это бушкрафтинг. Бушкрафтинг отдыхает, короче. Берешь ногой, делишь деревяшку на маленькие части и аккуратненько подкладываете. Так, господа, такой тип костра называется пионерский костер. Нет. Да, пионерский так называется. Пионерский не такой. Ага, он ровно, да, этот весь на одну сторону. Это больше костер в скандинавском стиле, короче. Нет, в тельманском стиле. В тельманском стиле, короче. Но Тельмана же такого названия уже нету, это старое название. Это мое название. Всі знають. Да. Треба перейменовувати це село на Тельмана, бо воно нормально. Ну а Шевченко, это Шевченко, да, получается теперь? Шевченківське. Шевченко. А є Шевченківські поруч. Так, ну мы добыли костер, Мишаня, ты сейчас согреешься, короче. Ура! Ура! А в Шевченках сколько штыків здоровенных просто. Чик. Серед кизнем туда рано, як я все мотик, поставлю движок. Договорились. Илюха, ты так и не вылезаешь, короче. Ты так скоро в костер залезешь. Ладно, друзья, всем пока. Лайкосики за костер. До свидания, до свидания.